Друзья, доброго времени суток. Сегодня такой вот внезапно наступили в Казахстане, а в частности в городе Алмата, такие холода, сразу минус. То есть вчера еще был приблизительно там плюс 10-12, сегодня уже ночью было минус 12, целый день было минус 10, и мы решили затопить камин. Вот, я хотел еще позвать Амирхана, но он что-то дома загасился, не пришел. Я думал вместе с ним топить, чтобы он мне помогал. Я его давно не топил. Вот. И немножко поболтаем, расскажу одну интересную историю, что у меня произошло здесь, в Казахстане. Такая душевная история, такая очень-очень, для меня интересная. То есть вы поймете, о чем потом. Вот. Значит, мы растопим камин. Я попробую растопить. Получится, нет, но думаю, получится. А в конце, как таким бонусом или что, я вам покажу сегодняшний день. То есть, как мы вышли, выпал снег, немножко мы по городу подвигались. Такая вот обстановка, да, какая сегодня была, друзья. Так что оставайтесь с нами, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, делитесь этим видео. И сейчас я вам все это покажу. Камин у нас вот такой. Значит, вот он пару раз всего топился. Видите, он не совсем и грязный еще. Пару раз топился. Вот. К нему я купил в свое время такой набор. Здесь лопатка, щипцы, кочерга, такая вот щеточка, да, для того, чтобы чистить его. Им я еще не пользовался, вот этим набором. И честно, тогда, чтобы его искать, я несколько рынков объехал. Я имел представление себе, что я хочу вот такой вот набор. И я его как бы еле нашел. Сейчас пойду за дровами. Дрова я приготовил. Дрова мне дали мои подписчики с одного кафе. Они раньше топили им мангал, жарили шашлыки. Ну и мне дали коробочку дров. Сейчас я за ней схожу. Она у меня внизу. Вот такая у меня коробочка с дровами. Вроде как карагач это. Но не знаю. Посмотрим сейчас. Для начала, насколько я знаю, нужно, например, попробовать газеты или еще поддержать над дымоходом, чтобы пламя уходило. То есть, как бы вытяжка, да, тяга вот была. Сейчас посмотрим, как это делается. Так, только он что сейчас горел. Ага. Разжигаем его. Честно, я не знаю, он вроде идет, наверное, да? Дым не идет сюда? Ну, это я не знаю сейчас. Вроде вытягивает, да? Ну, наверное, так и так вышел. Ну все, тогда можно это укладывать дровишки. Ага, даже как-то вот Тянет, да? звук какой-то, да? Ага. Тяга. Давай я сейчас сюда положу. Сейчас, друзья, я попробую. У меня, к сожалению, нету маленьких щепочек. Я не знаю даже, как я сейчас это буду делать. Все. Дрова сухие. Попробую как-нибудь выложить их. Как-нибудь их выложить. Еще мне понадобится. Как пионерский розетки. костер. Ну, как-нибудь попробую сейчас. Вот щепочки, что-то наломать. Что-то я сейчас придумаю. Что-то сейчас как-нибудь. Я сильно не подготовился, я смотрю. Сейчас я еще одну газетку. Но почему-то у меня предчувствие, что все хорошо пойдет. Не знаю, почему у меня такое предчувствие. Может, потому что дрова сухие или что. Или тяга хорошая, не знаю. Но такое у меня предчувствие. Сейчас посмотрим. Ох, как она вспыхнула. Видели? Вот это да. Сделал так, что достаточно тяги, достаточно воздуха. Сейчас бы оно взялось все хорошо. Ну, дым туда уходит вроде. А? Дым туда уходит. Дым уходит, но что-то мне еще дровишки не взялись. Хотя одно полено взялось, я смотрю. Одно полено взялось.
Сейчас поставлю здесь вот так еще. Сейчас должно... Вот дым как идет, видно? Чуть-чуть сюда даже идет, но ничего. Ну, он уходит. Уходит, да. Тяга хорошая, Ладно. смотрите, да? Вроде что-то Учитывая, что мы его не разжигали вообще много-много лет, все хорошо. Нет, что-то и затихло. Так. Все, дровишки взялись. Я так думаю. Дровишки взялись и посмотрим, как будет это. Сейчас пусть еще разгорятся, я еще подкину. Потом мы сделаем вкусный чай. И как я вам сказал, я вам расскажу одну очень-очень интересную историю. Друзья, я немножко по-домашнему, ну я дома, да, в домашней обстановке, в такой расслабленной. Такой у меня халатик. Вот я. Так что не обессудьте, да. Вот. Тяга у камина хорошая. Прям видно, как пламя вверх идет. Это самое то в холодные такие зимние вечера. Сидеть у камина, потрескивать дровишки. В доме тепло, в доме, наверное, отопление у нас градусов, наверное, 25 плюс. Но камин не помешает, да? Не только тепло, но и какое-то такое вот от него веет спокойствие, умиротворение. Сейчас мы нальем чай. С чем у нас чай такой? Яблочки, еще что-то? Там яблочки, лимончик, корица, каркаде. Ну, от него запах такой хороший даже. Корица сильно такой пахнет. уже Вот более корица. зимний чай. Да. А яблочки опор, да? Да. Чай очень вкусный, такой совсем не сладкий, очень хороший вкус. Так вот, друзья, что я вам хочу рассказать. Кто меня смотрит, видели видео про ретро-музей, да, про машины, предметы быта. Так вот, скажем, например, так, что на следующий день после того, как я снял это видео, но оно еще не было у меня на канале, я стою в этом музее, возле дверей, возле входа я стою. Идут два человека, двое мужчин идут, посетители, подходят ко мне, меня видят и говорят: «О, Валихан, это ты что ли?» «Да я». «А мы тебя смотрим». Я говорю: «Ну, очень приятно мне было». Я так засмущался, обрадовался, значит. И один к другому еще обращается, говорит: «Помнишь, я тебе вчера говорил, вот тут Валихан по горам ходит», а это как раз про лесную сказку. Видео было до этого, уже вышло на канале оно, про музей еще не было.
И я еще говорю, вот где-то здесь он ходит, вот бы его увидеть. Говорит, и вот смотри, мы его сегодня видим, он здесь. Я говорю, ну да, я здесь, очень приятно. И еще такой вот момент, где я был очень ошарашен и зарядился таким позитивом, такими эмоциями. Один из этих людей говорит, вообще я тоже из Германии, из города Нюрнберг, то есть из моего даже города. Он тоже здесь в гостях. Зовут его Юрий, с ним был парень, его зовут Вадим. Они, как я понял, с Николаевки, ну это тоже все Алматинская область. Но вот представьте, да, встретить в Казахстане, не зная друг друга, вообще случайно встретить в городе Капчагай, где я тоже бываю, но я там не живу. А своего подписчика, который меня смотрит. И он еще говорит, мой брат тебя тоже смотрит. Я говорю, как брата зовут? Он говорит, Сергей. Я говорю, давай видео запишем. Мы встали, и Сергею передал я привет. Сергей потом в следующем видео поблагодарил. Сергей, если ты смотришь, Юра, Вадим, вам огромный салам от меня. Вот, я был очень такой на радостных эмоциях, таких на позитиве, что представляете, друзья, которые я даже их не вижу в Нюрнберге, и встретить в Казахстане в одно и то же время, как я здесь. То есть у меня вообще по жизни очень много разных таких ситуаций бывает, нестандартных. Может быть, когда-нибудь будем общаться, какие-то такие рубрики буду проводить. Я вам порассказываю, что действительно такие очень-очень странные вещи происходили, но очень хорошие вещи. Так вот, так что об этом я вам хотел рассказать. Как наш отдых проходит. Отдых проходит хорошо. Конечно, многое, что мы запланировали, мы не успели сделать. Я не знаю почему. То времени нету, то туда в гости, то в другое место в гости. Как бы все. Я думаю, сколько бы мы здесь не были, не хватит времени. Мы здесь были 3 недели. И не знаю, везде как-то что-то вроде и делали, а вроде и ничего не делали. Не знаю, как это называется. В общем так, друзья. Так что, что еще такого? То есть минусовая, несколько дней температура будет. Сегодня ночь вот, где-то минус 18 будет. А потом на следующей неделе опять плюс будет. Вот такой вот ноябрь, друзья. Теперь, что я хочу еще вам сказать. Я с вами, наверное, попрощаюсь на такой вот позитивной ноте. И как бонус, как по скриптум, выложу сегодняшний снежок вам. Ну, что мы так днем еще делали, двигались по городу, друзья. Все, давайте, оставайтесь на канале, не болейте. Всего вам доброго. Какой солнечный свет. Вот. Я думаю, снег потает сейчас. Не буду я чистить, мне и лень почему-то. Вот видите, все нападало. Елочки в снегу. Это большая уже, выше 2-го этажа елка. Так, поедем по делам. Вот, друзья, вокзал 1-й Алматы. Есть 2 вокзала, Алматы-1, Алматы-2. Немножко он расстроился. Раньше он не такой был. Так, и это. Вот. Все по-другому стало. Раньше у нас такой центр был. Мы сюда ездили. Кафе «Мороженое». Потом был тут комната с игровыми аппаратами, такими как «Морской бой», там стрелялки какие-то. И вот памятник с тех времен еще. Да. А там за этим зданием сразу железнодорожные пути. И отсюда к нам какой 45-й ходил ко мне туда. На новостройку 87-й, да? 87-й, 96-й. Да. Вот здесь было все закрыто. Здесь как раз. Вот в этом здании старом, советском, сером, двухэтажном, было кафе-мороженое. Нет, оно Только здесь изнутри, было. оно там изнутри было. Да, и такое оно не было, большое же здание. Но это уже расстроилось, да. В стаканчиках, да, где этим Да, в конфеты. креманках, да. В
конфеты еще посыпали сверху, да? И тертым А вот шоколадом. здесь шашлычница была, и манты Да. продавали, и Да. сладкую вату, помнишь? Да, помню. Вот, сегодня в Алматы снег, погода на данный момент минус 10, эту ночь еще больше будет холод, минус 17-18. Это первая Алмата. Я люблю первую Алмату больше, меньше пробок, меньше движения. Ну и здесь я вырос на этом райончике. Вот эта надпись тоже с тех времен еще советских. Есть в Алмату. Сейчас Алмата чуть-чуть расширилась немного. Но это здесь, она раньше начиналась, если едешь со стороны Капчагайской трассы, с Талдыкургана. И всегда по этому мосту, когда мы ехали, видно было горы. Когда здесь жил, не замечал так их. Ну, как обыденное явление. Сейчас они в каком-то тумане тоже. Но чуть-чуть верхушки видно, да, уже полностью они в снегу. Да, Вот. Немножко какая-то дымка, туман у меня. Просто всегда едешь раньше, город тебя круглый год окружали. И для нас это было обыденное явление, конечно, для гостей, для приезжих. Это было хорошее зрелище. Друзья, как вы видели, вот сегодня выпал снег, минусовая температура. И уже такой маленький апокалипсис. Апокалипсис. Ну вот, в общем, такое явление. Почему? Солярки зимней еще нету. Грузовики стоят, на трассу их таскают. Вот у меня у двух ребят есть транспортное предприятие с грузовиками, да. И значит, одну машину вот только отогрели, с утра до обеда грели. Другие запустили, но они выезжают, потому что солярка как парафин, чуть-чуть ждут вот после обеда. То есть, видите как? Конечно, взять вот в Германии там или в Европе такого нет, уже заранее готовь сани с лета, да, говорят. Поэтому здесь сегодня даже вот я хотел сейчас для окон купить омыватель. Заехал на заправку, нету, раскупили. То есть даже вот я к чему это, что заправки не готовы к тому, что ну раз слякоть, дожди, значит ее больше надо, чтобы на складе был запас. В общем, сегодня первый день. Потом-то, конечно, все устаканится, все будет хорошо. Но вот не готовы были сегодня, да? Никто к этому. Мне не страшны дожди и метели. Я казах и водитель газели. Вот слева наклейка у водителя газели такая. Если будет видно. Сейчас где-нибудь я его остановимся, я вам покажу. Вот видите надпись. Оригинальная такая. Так. Мы зашли попить чай. Мята Мардин. Так, тут нету, да, запчастей? Я до сих пор еще не купил не замерзайку для машины. Сейчас. Друзья, рассказать вам прикол. Сейчас остановился на заправке, чтобы купить незамерзающую жидкость. И, значит, там литра на 3 минус 10 написано. И по 2 литра на минус 20. Ну, я думаю, раз на улице минус 10, то надо купить, которая минус 20. И вот теперь смотрите. Стоят эти бутылочки. И некоторые из них замерзшие. То есть это о чем говорит? То это жидкость разбодяженная. Значит, в них нету минус 20. Если при минус 10 они замерзли. Ну и я посмотрел, которая была не замерзшая бутылочки. Я такую взял, вот сейчас залил. Так что вот так тут, прям на лицо. Видите, какой вот такой обман, не обман. Я не знаю, как это называется.
Ну, как-то так вот.